Добрый день всем! Хочу снять видео по растопке печь камина Вертикаль фирмы Теплодар. Вот тут ее видно. 3 месяца я мучился, у меня постоянно дым выходил в комнату, когда я начала растапливать. Вот сейчас вот труба абсолютно холодная. Вот. То есть, чтобы было видно, абсолютно холодная труба. Вот такая вот у меня система. Значит, тут два момента, два условия. Первое, открываем окно. Вот там вот моя труба идет, вот она. То есть дело в том, что она ниже конька, потому что конек еще выше на 4 метра, то есть это невозможно сделать. Вот открыли окно, подошли, дрова сложили к задней стенке, обязательное условие, к задней стенке печи. Все, зажигаем горелку. Вытаскиваем поддувало чуть-чуть. Сначала огонь вверх, буквально 10 секунд, и потом зажигаем. Вот, зажглось, чуть-чуть прикрываем. В общем, 3 месяца я каждый день, 2 раза в день зажигал печку, камин. И у меня были полная комната постоянно дыма. Пока я не нашел. Я не нашел ни в ютубе, нигде, как это сделать, чтобы не было дыма. Вот всего лишь 2 условия. Открыть окно на минутку и положить дрова к задней стенке. Все, вот. Сейчас вот надо дождаться. Вот труба уже теплая, все. Буквально тут 20 секунд. Идем, закрываем окно. Все. Готово. Закрываем дверцу. Вот даже видно, что огонь усилился. Ни на фирме, нигде я не смог найти правильной растопки этого камина. Не знает никто, и поэтому я снял сам. После собственных опытов, очень длинных. Все, вот уже. Тут уже щекой не прислониться невозможно. Все, всем удачи, пока.